Это было настолько сложно психологически, постоянно держать вес, куча сборов, ты готовишься к соревнованиям, их переносят. Я уже буквально там за месяца 3-4 до Олимпиады, я уже, ну, как бы, отнесся к тому, что Олимпиады, скорее всего, не будет, потому что много шума очень, что бастовали в Японии, там жители не хотели, чтобы проводили Олимпиаду. По турниру не было определенных Через карантин, сроков. Так? Да, как бы ставят срок один, Там на осінь переносять на навіс. Ну, в общем, И і поэтому психологически мне так было уже сложно, что когда прошла Олимпиада, я просто выдохнул. Вчора українська легкоатлетка Марина Клипко посіла п'яте місце у стрибках з жердиною на Олімпіаді у Токіо. У коментарі Суспільному вона сказала, що якби її тренер був би з нею в Японії, її результат міг би бути іншим. Як гадаєте, присутність тренера впливає на результат спортсмена? Мне сказали что тренер не поедет я уже настроился на свою работу приехал он уже в практически последний день и там обходными путями ему как бы, повезло, что он попал ко мне тренер должен быть рядом со спортсменом потому что всю подготовку ну, проходят два человека ученик и тренер и они ну, идут к этому вместе как бы это как, ну, знаете одно целое. И когда тренер не присутствует на соревнованиях, это очень сложно. А чи разбиралась тренером, чего не, хв... не выстачило для перемоги? Нужно было больше все-таки ударов бить, более быть, наверное, напористым. Чи планируете брать участь в наступных Олимпийских играх? Может быть, может быть. Я попробую поехать на чемпионат мира, который будет в октябре. Но это пока такое, знаете, какие-то эмоциональные мысли, так как проигрыш меня зацепил очень. И утром я встаю, и мне хочется прежде всего самому себе доказать, что все-таки я победитель, хочу выиграть что-то такое для себя серьезное.